Сегодняшнее обучение мы с вами будем проходить в следующем формате. Это будет вебинар, у вас будет два спикера, о них чуть попозже. Тема вебинара «Как влюбить гостя без слов». Сегодня мы с вами будем говорить про атмосферу и точки контакта. Я думаю, вам уже знакомы эти понятия, но сегодня мы их разберем более глубоко и подробно. Итак, у вас два спикера сегодня. Вишнякова Анна Викторовна, территориальный управляющий бренда и руководитель направления сервис. А также я, Крюкова Юлия Романовна, руководитель отдела персонала. Если вы еще со мной не знакомы, всем здравствуйте. Анна Викторовна, включись, пожалуйста, поздоровайся с ребятами. Всем доброе утро. Надеюсь, что вам будет интересно и полезно сегодня. Ага, замечательно. Если у вас по ходу вебинара появятся какие-то вопросы, вы можете записать их в чат, либо в конце вебинара задать их уже лично, мы дадим вам такую возможность. Так, поехали. Итак, начнем с того, что такое ценный конечный продукт у администратора. У каждого сотрудника в компании есть ценный конечный продукт, это то самое ценное, то самое важное, что вы можете принести в компанию. Собственно говоря, зачем вы тут вообще появились? Вот на какой вопрос отвечает ценный конечный продукт. Сокращенно ЦКП. Так вот, ЦКП для администраторов, я очень прошу вас вслушаться в слова, которые мы сейчас скажем, потому что здесь каждое слово выверено, и каждое слово что-то значит. Оно для вас очень важно, и было бы неплохо, если бы знали наизусть, что конкретно хочет от вас компания, какой для вас конкретно ценный конечный продукт. Итак, ЦКП для администратора. Лояльный гость, довольный дружелюбным сервисом, индивидуальным подходом и приятной атмосферой в кафе, желающий вернуться снова. О чем это говорит? О том, что мы хотим, чтобы вы, как администраторы, создавали вокруг себя лояльных гостей, то есть гостей, которые выбирают именно наш бренд. Понимаете? Как они выбирают этот наш бренд? Они довольны нашим дружелюбным сервисом, да, то есть наше эмоциональное отношение, индивидуальным подходом. Здесь очень важно знать типологию гостей. Мы для вас проведем еще раз проведем это обучение, если было недостаточно обучения от Анны Сергеевны. Типология гостей, потому что тут подключается физика обслуживания гостя, да, то есть речь, эмоция, скорость обслуживания. Довольной приятной атмосферой в кафе – это то, о чем мы сегодня с вами поговорим конкретно, да, о том, чем может быть доволен гость вокруг себя, когда мы с ним не разговариваем, и желающий вернуться к нам снова. Это момент возвращаемости гостя к нам. Да? То есть нам важно сделать так, чтобы гость хотел вернуться к нам еще раз. Вот этот момент крайне важен. Просто один раз сходить к нам и сказать: ой, да, было классно, но я больше к ним не пойду, так не надо. Надо, чтобы гостя тянуло к нам, чтобы ему хотелось еще раз прийти к нам. Это вот то, из чего складывается любовь гостя к бренду, любовь гостя к вашему кафе, любовь гостя к вашим сотрудникам. Поэтому я хочу, чтобы вы свой ценный конечный продукт знали наизусть. Пожалуйста, выучите его и набейте себе татуировку в мозге о том, что конкретно ждет от вас компания. Анна Викторовна, есть что добавить? Нет, все верно. Ага, замечательно. Конечно, нужно понимать и знать, и прям понимать в глубине души, да, что нужно сделать для этого, как этого достичь. Все верно. Мы расскажем. Обязательно расскажем. Сейчас пойдем дальше. Итак, хочу заострить ваше внимание на таких моментов, как ключевые парадигмы гостеприимства и цель гостеприимства. Ключевые парадигмы гостеприимства – это золотые нити, которые проходят через всю нашу работу. Неважно, где мы находимся. Сидим ли мы в офисе, моем ли мы посуду, встречаем ли мы гостей, готовим ли мы им блюда. Для нас это самое главное. Так вот,
В ключевые парадигмы гостеприимства входит несколько утверждений. Первое. Гость должен быть доволен. Всегда. Для того, чтобы гость стал к вам лояльным, для того, чтобы завоевать его любовь, гость должен быть доволен. Ну, то есть, вам необходимо выявить его потребность. А что ему нужно? Зачем он пришел-то, кроме как покушать к нам? Да? Выявляя эту потребность, вы сможете влюблять гостя в свое кафе. Дальше. Гость всегда прав. Не спорьте с гостем. Не спорьте с гостем. Не спорьте с гостем. Позовите менеджера и старайтесь выполнить максимальное количество требований, которые заявляет гость. И дальше. Мнение гостя – закон. Именно гость приносит деньги в кафе. Именно гость платит нам заработную плату. Абсолютно всем. И если мы не будем учитывать гостя и его мнение, то наших доходов не будет. И компания разорится. Я надеюсь, что вы пришли сюда не для того, чтобы разорить компанию «Сеньор Помидор», пожалуйста. Поэтому мнение гостя – закон. Следующий момент – цель гостеприимства. Так вот, цель гостеприимства наша – это всегда быть настроенным на максимальное удовлетворение гостевых предпочтений. Это вот как раз про момент выявления потребностей, да? Так вот, для того, чтобы их выявить, надо быть настроенным на это, включенным в работу, насмотренным, видеть, что гостю надо, понимать, что если гость пришел с ребенком, то это один тип обслуживания. Если это молодая пара, которая пришла на свидание, это другой тип обслуживания. Выявляйте потребности гостя, и тогда гость сможет влюбиться в ваше кафе и сказать вам огромное спасибо. Поехали дальше. Итак, но сегодня мы будем с вами говорить про атмосферу, будем говорить про точки контакта. Из чего складывается атмосфера в кафе? Как вы думаете? Есть кто-нибудь, кто хочет включиться, поговорить с нами сегодня? У нас сегодня такой интерактив. Так, никто не хочет. Сейчас я выберу тогда сама. Выберу сама. Так. Алина Янковская. Привет. Включай звук. Здравствуйте. Привет. Атмосфера кафе из чего складывается, да, нужно сказать? Да. Ну, это прежде всего это обслуживание, это также интерьер, это вплоть до музыки, до каких-то деталей интерьера, даже посуда, может быть, она складывает какое-то впечатление на атмосферу. Угу. Все верно. Еще Ну, что-то вот я есть? думаю, нет. Нет, да? Ага, спасибо. Так, Настя Бондарчук. Хочу твое мнение послушать. На микрофончик нажми, звук включится. Угу. Привет. Здравствуйте. Ну, атмосфера кафе складывается в интерьере, так же, как Алина сказала, в музыке, в атмосфере, которая в кафе веет, так скажем. Так как официант относится к гостю, улыбается ли он, когда, гость же тоже чувствует все это, когда к нему подходит, с каким настроением, как с ним разговаривают. От этого, у гостей поднимается настроение. Все верно. Соответственно, от блюд, да, там... Все верно, Настя. Спасибо большое. Спасибо большое. Да, девочки, вы правы, конечно. Очень много деталей, из которых складывается атмосфера в кафе. Но большими группами их можно разбить на две части. Первая часть – это физические проявления, вторая часть – это эмоциональные проявления. То есть физические проявления – это все, что можно пощупать, увидеть, да, то есть что-то в физике. Меню, мебель, сотрудник, окна, текстиль, поверхность пола, посуда, звук, запах, декор, температура. Что еще сюда можно добавить? Напишите в чат.
Каждый напишите в чат по одному слову, пожалуйста. Что еще можно добавить в физические проявления? Ой. Ну? Откройте чат и напишите, пожалуйста, что можно добавить в физические проявления. Внешний вид сотрудников, да. Удобство мебели, вкус блюд, хорошо. Что еще? Как вы думаете, салфетка на столе у гостя будет являться физическим проявлением, влияющим на атмосферу? Или, например, мятая футболка у официанта будет являться физическим проявлением, влияющим на атмосферу? Будет, безусловно. Чистый соус. Ну да. Манера речи, все верно, улыбка, чистота меню, чистота в зале. Угу. Освещение, температура в зале, все верно. Угу. Вот. Немножко мозги заработали, да? Ага, включились, молодцы. Так. Все написали? Похоже, да? Ну, тогда мы продолжим с вами. И есть эмоциональные проявления. Эмоциональные проявления – это те эмоции, чувственные проявления, ассоциации, которые соответствуют ключевым характеристикам бренда. Для тех, кто не был на тренинге по культуре компании, сегодня я чуть-чуть расскажу про то, что такое ключевые характеристики бренда и как мы можем эмоционально проявить их для гостя. А пока поехали дальше. Итак, чуть-чуть поговорим с вами про физические проявления. Даже не чуть-чуть, а, собственно говоря, вот прям подробно сейчас поговорим с вами про физические проявления. Для того, чтобы понять, в чем все эти проявления конкретно в вашем кафе заключаются, проследите путь гостя. Так, у кого звук? Проследите путь гостя. Представьте, что вы гость, и вы собираетесь пообедать в нашем кафе. Вы подходите к кафе, видите вывеску, вроде неплохая, но уголочек отколот. Видите урну у входа, которая полностью завалена бычками. Думаете, ну ладно, наверное, ребята не успели. Беретесь рукой за ручку двери и понимаете, что она липкая. Вероятно, какой-то ребенок подбегал, я не знаю, схватился там сначала за чупа-чупс, потом за ручку. Ну да ладно. Видите объявление о масочном режиме, которое висит у вас в таком стареньком мятом файлике, прикрепленном на скотч, уже который такой местами, знаете, отклеивается такой. Ну и видите, что стекла ваших дверей немного заляпаны. Думаете, ну, наверное, там вкусно кормят. Пойду, все равно пойду есть. Значит, заходите, попадаете в входную группу, попадаете в welcome-зону, видите пуфик, такой немного драненький, замечаете коврик, на котором очень много всяких крошек и грязи почему-то. Видите администратора, который натянуто вам улыбается, потому что вы у него уже 300-й. Он вам натянуто улыбается, говорит, здравствуйте, рады вас видеть. Заходите, у нас хотите покушать или с собой взять. Немного такой скрюченный администратор, поэтому тут вот прическа растрепалась чуть-чуть, стоит такой как бы, приглашает гостя покушать. Но гость очень голодный, говорит, очень хочу кушать, ладно, пойдемте. Идет, значит, наш гость дальше по залу,
видит других гостей, чувствует, что немного неудобно ему идти, потому что стулья по залу расставлены как-то, черт пойми как, ну, неаккуратно стоят, постоянно идешь, цепляешься сумкой, рукой, чем-то цепляешься постоянно. Видишь, что сидит семейная пара, с ними ребенок, у них под столом валяется какая-то салфетка, ребенок громко орет, и гость понимает, что ему бы хотелось, наверное, в какой-то уголок потише, он просит отвезти его в какой-то более спокойный уголок кафе, и вы ведете гостя в спокойный уголок кафе. Гость благодарит вас, вы кладете ему меню на стол, гость начинает раздеваться и понимает, что у него нет вешалки. Ну, плечиков просто нет. Вот есть крючочек, как бы плечиков нет, а у него как бы куртка без вешалки. Гость идет по залу, ищет вешалку, находит ее, конечно, вешает свою куртку, раздевается, садится, чувствует мебель, она вроде мягкая, вроде неплохая мебель, как бы комфортно, берет в руки меню, открывает папку, а из него начинают вываливаться странички. Вываливаются странички, как бы, ну ладно, не беда, соберем, как бы, нам же главное выбрать блюдо, мы выбираем блюдо, и тут понимаем, что он что-то дует немного. Где-то вот с кондиционера, вот оттуда сверху, что ли, как-то вот не очень комфортно, вот не очень. Гость пересаживается на другой диванчик с другой стороны, там вроде не так сильно дует, но тут не хватает освещения. Что-то темно почему-то стало. Вот не видно ему блюдо совершенно. Ну, он как-то с горем пополам включил фонарик, выбрал блюдо, которое ему хочется. Слава Богу. И тут приходит официант. Ну, как приходит? Шаркающей походкой по залу наш официант грациозно двигается к гостю. Наш официант немного сгорбленный, потому что ему так комфортно работать в зале. Наш официант что-то невнятно мямлит, потому что он еще не до конца выучил меню. Плохо знает и плохо ориентируется, поэтому ему страшно общаться с гостем. Вдруг он что-то спросит, а официант не знает. Вот стоит наш официант, немного сгорбленный, вот так вот держит в руке свой карандашик с блокнотиком, что-то там себе под нос говорит, еще маска сверху, никто ничего не слышит, гость просит говорить погромче, пытается задать вопросы, ничего не понимает, гость не видит, что ему улыбаются, хотя официант пытается ему улыбаться, но тут маска на лице, да, ну как-то вот, ну вот так вот. Гость делает заказ, слава богу, официант уходит, и гость остается наедине с самим собой. Тут он начинает смотреть в окно, видит, что наше окно немного запыленное, видит, что интерьер наши, элементы декора на окне тоже немного запыленные. Ну, да ладно, наверное, просто некогда было ребятам прибраться. Потом начинает прислушиваться к музыке, которую почему-то в одном конце зала слышно хорошо, а в его стороне легкие отголоски. Потом решает помыть руки и идет в туалетную комнату. Там, конечно, тоже не фонтан, потому что это обеденное время, никому нет дела до уборки туалетной комнаты, в первую очередь обслуживания гостей, там переполненная мусорка, заляпанное зеркало, ну и вообще в целом как-то пахнет не очень хорошо. Ну да ладно, нам только руки помыть. Мы помыли руки, приходим обратно за стол и видим, что наш официант уже засервировал нам стол. У нас появилась скатерка, у нас появились приборы, мы начинаем все это рассматривать и видим, что на наших соусниках капли. Наша скатерка немного помята. Ну да ладно, как бы, ничего страшного. Дальше официант начинает выносить нам блюда. Ну, в первую очередь там выносит напитки, мы его попросили вынести нам бокал пива. Гость просто хочет в обед выпить немного пива под пиццу. Ему выносят бокал пива, и гость обнаруживает на своем красивом бокале несмытые следы от губной помады. Ну, как-то вот не заметили, мы плохо помыли. Засуетились, нам надо было быстро обслуживать гостей, мы не заметили на бокале следы губной помады. Это, конечно, возмутительно. Мы зовем официанта, мы начинаем как-то выяснять ситуацию, а для официанта гость не всегда прав. Для официанта почему-то гость — это,
приходящий, уходящий человек, ну, который сегодня есть, завтра нет, да и черт с ним, меньше работать, понимаете? Или вас таких у нас много, гостей. Одним больше, одним меньше, неважно. Но, слава богу, есть администратор, который может разрулить этот вопрос грамотно, правильно, учитывая мнение гостя, выполняя все его требования, извиняясь перед ним. Потом гость кушает, слава богу, мы удовлетворили все его потребности, и рассчитывается. И потом уходит. Как вы думаете, наш гость к нам вернется? Напишите, пожалуйста, в чат. Угу. Угу. Да. Все верно, коллеги. Вера, я выключу тебе звук. Все верно, коллеги. Наш гость к нам навряд ли вернется, если только действительно не будет других вариантов, и мы не останемся единственным кафе на этой планете, и единственное кафе, которое подает пиво и пиццу, которое он так любит кушать в обед. И мы потеряем нашего гостя. Это будет больно и обидно, потому что мы не смогли удовлетворить потребности гостя. Это ужасно, на самом деле. Анна Викторовна, есть что сказать, добавить к моему душераздирающему рассказу про гостя? Нет, я думаю, конечно, все вместе складывается по маленькой капельке в отрицательное впечатление, и у гостя могут возникнуть мысли не только о том, что он чувствует здесь сейчас, а о том, как происходят процессы там, за служебными дверями. И он усомнится вообще, в принципе, в нас. Угу. Это точно. У меня какие-то красные полосочки появились на экране, вы их видите? Да, видим. Думаю, что что-то нарисовалось там. Очень странно, я почему-то не могу их убрать. Могу. Замечательно. Так. Ну, поехали дальше. Вот что вам нужно знать и о чем думать для того, чтобы не попасть в такую ситуацию. Это правило SWOT, чтобы вам было удобнее его запомнить. Слышит, видит, ощущает и чувствует. Правило SWOT. Итак, для нас очень важно вот эти 4 момента. Это 4 момента, которые говорят с нашим гостем без слов. Мы можем говорить все, что угодно, быть предельно максимально вежливыми и очень-очень вкусными, но есть очень-очень много моментов, которые говорят с нашим гостем без слов. И если вы будете их игнорировать, то общее впечатление об атмосфере никогда у гостя не сложится. И никогда оно не будет положительным. У него будет легкое ощущение, что ему что-то не нравится, он даже не будет знать точно что. Вот что-то ему, вот легкое ощущение, знаете, вот это вот накапливается чуть-чуть. Ему будет что-то не нравиться, и он к нам не придет. Несмотря на то, что там была очень милая официантка и очень милый администратор. Итак, гость слышит. Что гость может слышать в нашем кафе? Это музыка, которая у нас играет. Это отсутствие посторонних шумов. Ну, например, слышны крики ругани с кухни. Это посторонние шумы для гостя. Они не должны ему мешать.
обязательно про звук, да, гостям комфортно разговаривать друг с другом. То есть музыка есть, но она комфортного уровня, и друг друга слышно. И приятная, четкая и грамотная речь сотрудников. Это тоже то, что слышит наш гость. То, как говорите вы, то, как говорят ваши сотрудники, ваши официанты, это точка контакта. Это то, что создает атмосферу. Поэтому с официантами нужно заниматься обязательно. Дальше. То, что гость видит. Красивый, исправный интерьер и декор. Следите за чистотой. Следите за тем, чтобы все ваши заявки в АХО своевременно подавались и были исполнены. Потому что это точка контакта. Потому что гость не вернется. Возможно, именно поэтому. Потому что неряхи, потому что мы неряхи. Потому что где-то шатается стол. Потому что где-то обшивочка обшарпалась. Где-то уголочек отошел. Вот гость это все видит, и у него складывается общая картина о нас, как о кафе. Дальше. Чистота пространства. Чистота пространства – это один из важнейших моментов, потому что место употребления пищи, предприятия общественного питания могут нанести ущерб здоровью гостю, если не соблюдают стандарты пищевой безопасности. Стандарты пищевой безопасности складываются из двух моментов – чистота и санитария. Санитария – это отсутствие болезнетворных бактерий, дезинфекция, дератизация, дезинсекция и все мероприятия, связанные с тем, чтобы удалить патогенную флору, микрофлору на подразделении. И чистота – это отсутствие физических загрязнений. Никогда ваш гость не будет считать вас приличным заведением, если в заведении есть пыль на рамочках, над дверными косяками, где-то в углах, где-то по полу валяются салфетки. Никогда он не будет вас считать приличным заведением. Просто потому, что вы не поддерживаете элементарные правила, которые влияют на его безопасность. Это очень важно. Дальше. Гость видит красивых, улыбающихся сотрудников. Внешний вид официанта очень важен. Аккуратная прическа, легкий макияж, если это девочка, выглаженная униформа, бейджик. Не потрепанный бейджик, а какой-то красивый, аккуратный бейджик. Если там бейджик сломался, потрепанный, уже затерто имя Анастасия, мы не видим, мы видим только Стасия последней буквы. Пожалуйста, замените этот бейджик. Это неудобно. Зачем эта формальность? Сделайте так, чтобы было приятно глазу для вашего гостя. Гордитесь своими официантами, смотрите, какие все на подбор. Да? Достаточность света, это тоже очень важно. Очень важный момент, потому что гость не разглядит всей этой прелести, если у вас полумрак. Мы же не бар, мы, слава богу, кафе. Следите за тем, чтобы все лампочки над всеми столами и общее освещение зала было достаточным. Итак, гость ощущает. То, что гость ощущает, это то, что можно почувствовать кожей, да? То есть приятные тактильные ощущения от предметов, от деталей интерьера, от посуды, от текстиля. Если что-то липкое, или какое-то скрипучее, или какое-то шершавое, или где-то скол есть, что-то цепляет какую-то заусенку, гость будет это чувствовать. Он никогда вам об этом не скажет, потому что это мелочи, но эти мелочи сложатся в один большой комок, и гость не придет к нам больше. Дальше. Комфортная температура воздуха, да, то есть это вот температура, которая гостю ощущается телом. И, конечно же, отсутствие сквозняков. Следите за тем, чтобы гостя не продувало. Или если так, к сожалению, получается, потому что мы работаем на веранде или еще где-то, мы не можем управлять там стихией воздуха, как аватар, накройте его пледом. Дальше. И то, что гость чувствует. Запахи. Принюхивайтесь, пожалуйста, ко всему. Принюхивайтесь к вашим сотрудникам. Принюхивайтесь к запахам с кухни. Принюхивайтесь к запаху в зале. В зале не должно быть посторонних запахов. То есть в зале не должно... Запах еды в зале тоже посторонний. Да. Запах кухни, вернее. Да, запах кухни тоже в зале посторонний.
ну, то есть, если это запах какого-то блюда, то этот запах должен идти конкретно от этого блюда. У него стоит тарелка с раменом, и она вкусно пахнет. Я просто очень люблю рамен, поэтому для меня это больная тема. Так вот, вот из тарелки может вкусно пахнуть, но где-то рядом, где-то в другом углу пахнуть не должно. Должна быть свежесть. Должен быть свежий аромат, достаточно воздуха гостю, чтобы дышать. Анна Викторовна, есть что-нибудь добавить по этому блоку? Нет, пока нет. Ага. Замечательно. Поехали дальше. Мы с вами хорошо идем. Итак. Ну вот, Угу. если мы закончили на, получается, ароматах, да, и вот этой атмосфере, то хотелось бы у ребят просто спросить, а что у нас, например, гость часто слышит, ну, чего не должно быть? Вот как вы думаете? Какие-то звуки, которых гость не должен слышать в зале. Да, что вот наши официанты, они там любители тоже делать, наши повара. А мы лично кого-то спросим или попросим в чат написать? Ну, можем в чат, может кто-то сказать хочет. Если кто-то хочет сказать, включайте микрофон, мы вас услышим. Ну, Если есть какое-то мнение, пожалуйста, пишите в чат. Вот. Брань официантов, просто разговоры, громкий смех, пишут ребята. угу. Выяснение ситуаций, которые произошли на кухне, разговоры сотрудников, крик с кухни, обсуждение гостей, разговоры с кухни, посторонние разговоры. Да, в общем, ребята наши любят, да, где-то что-то говорить довольно громко, либо заходя на кухню, когда за ними еще не закрывается служебная дверь, они уже начинают кричать что-то кухне, это слышит как кухня, так и зал, разговаривают между собой, да, где-то там засмеются и так далее. Все это не должен, конечно, слышать гость. Что касается, например, нашей мебели, там, это то, что официанты, бывает, часто очень открывают тумбы, там, в торопях, конечно, хлопнули дверцы раз, два. И если гость сидит довольно продолжительное время у нас, да, в зале, то получается, что этот звук он слышит просто регулярно где-то на заднем фоне. Скрипучие двери служебные. То есть вот это тоже важные моменты, на которые вы должны обращать внимание и, ну, работать, да, со своими подчиненными. Принято, Анна Викторовна. Поехали дальше? Да. Так, едем дальше, видим лес. Следующий блок, который мы хотим с вами проговорить, это эмоциональные проявления. Да? Теперь вы уже точно знаете, что атмосфера ресторана делится на физические проявления и эмоциональные. Вот сейчас мы поговорим подробнее про эмоциональные. Как гость понимает, что ему рады. Я сейчас выберу жертву себе и спрошу. Так. Ага. Так. Лиза Юзюк. Включай звук. Поговори со мной чуть-чуть. Привет. Здравствуйте. Как ты думаешь, как гость понимает, что ему рады? Ну, все начинается со входа элементарно, когда мы встретили гостя с улыбкой и предложили ему лучший столик, я не знаю, на выбор столики, там, у окошечка, там, у витрины, я не знаю, там светлее, там темнее, там музыка громче, там светлее. Когда приходит детка, мы предлагаем детские игрушки, стульчик, раскраски. Ну и по меню, когда его проконсультировали, помогли определиться, все вовремя вынесли, все вовремя убрали, уточнили, все ли понравилось, все ли было хорошо, взяли обратную связь. Я думаю, это показатель. Да, все правильно. Спасибо большое, Лиза. Я вам расскажу чуть подробнее. Итак, гость понимает, что ему рады через физику действий сотрудников, то есть вашу, как администраторов, и сотрудников зала. Официанты, бармены, мойщицы, когда выходят, например, прибирать в зале. Все сотрудники сервиса. Так вот, через эту физику гость понимает, что ему рады. Первое – это положение в пространстве.
осанка, грация движений, шаг навстречу, когда мы встречаем гостя, легкий наклон при приеме заказа, уборщица, которая отходит в стороночку, чтобы пропустить гостя, говорит: проходите, пожалуйста. Да? Физика действий выражается именно в поведении, вот положение в пространстве, как мы себя ведем с гостем в пространстве. Очень важно, гостю будет очень приятно, если ваши официанты в пространстве будут выровнены. Поэтому, пожалуйста, следите за тем, чтобы ваши официанты держали осаночку, тянулись к солнышку макушечкой, не бегали по залу, двигались плавно и незаметно для гостя, по возможности. Когда вы встречаете гостя, или гость что-то хочет вам сказать или увидеть, обязательно развернитесь к нему телом. Не надо разговаривать сбоку. Это не гостеприимно. Гостеприимно развернуться полностью корпусом к гостю. Если вы улыбаетесь гостю, улыбайтесь ему искренне, потому что вашу неискреннюю улыбку он почувствует. Она видна, она натянутая. Даже если у вас 1000-й гость за сегодня, будьте рады. Потому что вы, как администратор, тот самый личный пример, за которым тянутся ваши сотрудники. Если вы себя в пространстве, в положении, положение в пространстве, если вы его держите неправильно, то никто из ваших сотрудников не будет так делать. Абсолютно никто. Потому что это не нужно. Зачем? Если ты так не делаешь, почему должен делать я? Личный пример, и под свой личный пример обязательно подстраивайте ваших сотрудников. Обращайте на это внимание. Не надо там по макушке ему в зале, да, врезать, как выровнялся. Так не надо. Подойдите сзади спокойно, погладьте по спиночке, скажи: выровняй осаночку, улыбнись, подними подбородочек, тянемся макушкой к солнышку. Делайте какой-нибудь, я не знаю, якореком. Или там, когда вы подходите к официанту и говорите: солнышко, то официант должен понимать, что он что-то сгорбился чуть-чуть, и надо к солнышку чуть-чуть вытянуться. Итак, для этого нужна привычка. Вырабатывайте и тренируйте со своими официантами. Если вы не будете тренировать, она у них не появится. Привычка вырабатывается 21 день. Каждый день вырабатываем. И дальше, приходя на работу, ребята уже сразу будут заходить как балерины на сцену. Или, как мальчики называются, которые танцуют балет. Так, ладно. Поехали дальше. Дальше речь. Речь наших официантов и ваша речь, и наших барменов должна быть уверенная, четкая и грамотная. А для того, чтобы речь была уверенная, четкая и грамотная, ребята должны быть уверены в своих знаниях. Они должны точно понимать, что в их головы загружен максимальный объем информации, достаточный для того, чтобы ответить на любые вопросы гостя. Мы с отделом обучения, к сожалению, каждого официанта обучить не можем. Поэтому есть вы, которые передают знания нашим официантам и следят за тем, чтобы ребята эти знания использовали на практике. Поэтому обучайте своих сотрудников на регулярной основе. И тогда ребята будут чувствовать себя уверенно в зале. И тогда они смогут где-то пошутить, улыбнуться или подстроиться, и включится индивидуальный сервис под каждого гостя, потому что ребятам будет не страшно, им будет комфортно. Следующий момент – это скорость. Гость понимает, что ему рады, что его ждали, его ждут здесь через скорость обслуживания. То есть, насколько для нас, как для заведения, важно оперативно выполнить пожелания гостя. Насколько для нас это важно и срочно. Вот этот момент должен ощущаться гостем. Понимаете? Что мы не просто такие приняли заказ, ну ладно, все, пошел, похожу чуть-чуть по залу, потом забью заказ, потом постою на баре, потом вынесу напитки, которые на баре уже полчаса стоят. Так не должно. Так не рады гостю. Гостю рады, когда стараются максимально быстро его обслужить и решить его проблемы. Личные какие-то, вот именно тот самый индивидуальный сервис. Скорость должна подстраиваться под потребности гостя.
Если гость пришел на обед, и он опаздывает, у него всего час обеденного времени, то мы не можем обслуживать его обычным темпом. Мы должны обслужить его быстро, максимально сэкономить его время. И тогда он будет понимать, что ему рады, что его здесь ждут, и он важен тут, как гость. Так вот, для того, чтобы ваши официанты работали быстро, обслуживали быстро гостей, ну и вообще сервисные сотрудники, нужна нацеленность. Здесь очень важно объяснить вашим сотрудникам, а почему это важно, зачем это нужно вообще. Я надеюсь, что моей речи будет достаточно. Вы посмотрите потом в записи, и вы сможете понять, что конкретно надо сказать вашему официанту, чтобы до него дошел этот момент важности. А еще это важно, потому что это влияет на оборачиваемость стола. Я надеюсь, что вы знакомы с этим понятием оборачиваемость стола. Да? То есть это количество заказов, которые проходят через стол за час. Чем быстрее вы обслуживаете гостя или гостей, группу ваших, да, гостей, тем больше заказов у вас через этот стол за час может пройти. Если ваша скорость обслуживания 20 минут, и вы укладываетесь в 20 минут, то за час у вас пройдет 3 заказа. 3 заказа в час будет оборачиваемость конкретного этого стола. А если целый час гость ждет там пиццу или ждет официанта, пока он придет и все остальное, то всего 1 заказ в час. И поехали дальше. Следующий момент – мимика. Очень важна мимика. Дружелюбие на лице. Недостаточно просто вежливо разговаривать с гостем. Я думаю, вы сами замечали не раз, что мимика очень хорошо считывается. И есть такой момент, называется подстройка по телу. То есть мимика человека, его микродвижения считываются нами на бессознательном уровне. И мы понимаем, свой это человек или не свой. Вот точно так же и гость бессознательно считывает мимику и микродвижения вас и ваших сотрудников. И он понимает, рады ему здесь или нет. Если мы стоим расслабленно и отклонились от него, что-то там себе записываем, не смотрим на него, в глаза не смотрим, не улыбаемся, понятное дело, что человек чувствует, что ему здесь не рады. Несмотря на то, что ему не грубят и периодически улыбаются и говорят, ага, еще что. Чувствуется это. Поэтому следите, пожалуйста, за мимикой на лице у ваших официантов. Что она несет? За микродвижениями следите. Разворачивается ли корпус? Есть ли наклон вперед? Сделали ли шаг? Есть ли вот эти вот микродвижения, которые говорят гостю о том, что ему рады? Так вот, для того, чтобы вот эта искренность появилась, искренность, она же как бы настоящая, да, натуральная, ее невозможно изобразить. Возможно, наверное, какой-то супергерой сможет изобразить искренность, но нам бы не хотелось. Нам бы хотелось, чтобы наши официанты, наши сервисные сотрудники в целом, да, и администраторы, и бармены, и уборщицы, когда выходят, мы очень хотели бы, чтобы вы искренне любили гостей. А для того, чтобы искренне любить гостя, надо растить этот момент в сердцах. Личным примером, рассказом, почему гость важен, решением конфликтных ситуаций внутри коллектива и вместе с гостем, да? То есть разряжением обстановки. То есть ребята должны быть счастливы для того, чтобы они могли нести любовь к вашему гостю. Есть такое понятие, как внутренний сервис. Вот есть внешний сервис, это сервис, который мы даем нашим гостям, да? А есть внутренний сервис. Внутренний сервис – это то, что мы даем нашим сотрудникам. Ту любовь, заботу, да, максимальную оперативность, все то же самое, что есть речь, мимику, да, искренность. Все, что мы даем вам, как сотрудникам. И мы очень хотим, чтобы вы, как руководители,
давали этот внутренний сервис своим сотрудникам, старались решить их проблемы, заботились о том, чтобы они росли профессионально, вкладывали в них знания, тренировали их, чтобы у них навыки появились на практике. Вкладывайте в них любовь, и они эту любовь подарят вашим гостям. Угу. И чуть-чуть расскажу вам про ключевые характеристики бренда, чтобы вы не путались в понятиях. Так вот, ключевые характеристики бренда – это понятие из культуры компании нашего кафе. Ничего себе, мы уже 1,5 часа почти вам вещаю, быстренько пройдусь. Итак, то, какими видим мы себя, то, каким хотим видеть наших сотрудников, то, какими мы хотим, чтобы наш гость нас видел. Надежные, дружные и счастливые. Надежные, потому что мы хотим, чтобы и гость, и коллега мог на нас положиться. Обещаешь, значит сделай. И мы держим свои обещания, и вам рекомендуем держать свои обещания. Если вы дали слово, если вы приняли задачу к исполнению, сделайте ее. Тогда мы сможем доверять друг другу. А это совершенно другой уровень комфорта работы. Дальше, дружные. Мы работаем, развиваемся в команде. Вкладывайте знания в своих ребят, развивайте их в команде. Будьте для них лидером этой команды. Дружелюбные друг к другу и гостям. Это вот про внутренний и внешний сервис. Да? Дальше, последний момент, самый важный, счастливые. Счастливые гости равно счастливые сотрудники. Я думаю, здесь уже объяснять не нужно, вы это все прекрасно понимаете. И помните, для атмосферы самое важное – это ваша любовь к гостям и насмотренность. Если вы игнорируете какие-то моменты, гости не игнорируют, гости заметят. Поэтому, пожалуйста, внимательно смотрим и искренне любим гостей. Спасибо вам большое за внимание. Если вопросов нету, то всем пока!